Здорово, YouTube. Вот решил заснять такой ролик по поводу стука в двигателе. Был стук вроде как на звук пониже головы. Ну, естественно, изначально пробовал отрегулировать клапана. Ничего не изменилось. То есть пробовал и потуже сделать, и послабее. То есть полный ноль. Звук одинакового характера. Ну, естественно, на что я мог подумать? Шатунные вкладыши. Сегодня заменил вкладыши шатунные. Ну, думаю, все. Избавился от проблемы. Но не тут-то было. Завел. Все, что стало лучше, это давление масла. Все. Стук как был, так и есть. Следующее, что пришло мне в голову, это проскочила цепь, подогнула клапан. Естественно, начал снимать распредвал. Снял распредвал, посмотрел на клапана. Все стоят клапана ровненько. Все тип-топ. А когда слушал при помощи, может кто знает, сухой палочкой метровой к мочке уха, то есть на подозрительное место в двигателе, то четко слышалось, что третий цилиндр. Да, еще и работа мотора стала хуже, то есть даже в газу давится, ехать не хочет вообще. А до этого ездила отлично. У меня откапиталенный двигатель не так давно, троечный блок. Так вот, ребята, в чем была причина. Когда начал осматривать рокера, то вот сейчас, не знаю, будет ли видно. Вот видите, как рокер разбит. Не знаю, как вам показать. Вот видно. На боковых шейках полукруглые ямки такие. Сам рокер в вмятинках. Ну, то есть видно, что он покоцанный. Вот второй с третьего цилиндра. Он только внутри разбит. Вот. Я думаю, должно быть видно. Но бока целые. А вот в этом вот четко видно. Видите, как его раздолбало. Так что вот, буду надеяться, может кому пригодится данное видео. Как бы сразу не лезть, как я, под вкладыши. Ну что, все, всем пока. Видео закину либо со своего канала, либо попрошу Рому Романова, которому отдельный привет. Также хочу сказать спасибо моему тезке Евгению Травникову за метод с палочкой. Всем сам попробовал, очень понравилось, всем советую. Все, всем пока. Буду надеяться, мой ролик кому-то поможет.